Уважаемый Ради Фаритович, уважаемые коллеги, на прошлой неделе в республике произошло 195 пожаров, при которых погибли 6 и спасены 135 человек. 10 августа в Зянчуринском районе произошел пожар в детском оздоровительном лагере «Алый парус». Огнем повреждено сборно-читовое здание столовой на площади 120 квадратных метров. Погибших и пострадавших нет. Детей в лагере не было. Лагерная смена завершилась 9 августа, новая должна была начаться 12 августа. При пожаре в час ночи 10 августа в бывшем общежитии в городском округе город Кумертау сработал пожарный извещатель, установлено в комнате, где произошло возгорание. Это помогло своевременно эвакуироваться 35 жильцам общежития, что обеспечило их спасение. 5 августа в результате порывов ветра произошло частичное повреждение кровли над спортивным залом сельского многофункционального культурного центра в селе Баздлык Бишбулякского района. Погибших и пострадавших нет. Площадь повреждений составляет 216 квадратных метров. Аварийно-восстановительные работы начаты и будут завершены 25 августа. 5 августа зарегистрирован частичный замор рыбы на озере в селе Талбазы Аургазинского района. Было организовано оперативное реагирование на это происшествие экстренных служб и надзорных органов. Проведен сход граждан с доведением информации о складывающейся обстановке и даны рекомендации. Для анализа и мониторинга ситуации создан межведомственный оперативный штаб. Специалистами Минэкологии Республики взяты пробы воды, сотрудникам управления ветеринарии исследуется погибшая рыба. По предварительным данным экологов, к загрязнению озера мог привести сброс сточных вод одним из следующих источников: канализационные сети села Талбазы, предприятие Аургазы Молпродукт или Талбазинский кирпич. Работа по установлению виновника замора рыбы продолжается. Новые факты гибели рыбы не фиксируются. Ситуация находится под контролем. 11 августа зарегистрировано масляное пятно на реке Белой в районе Бельского моста. Установлено, что нефтепродукт попал в воду со сточными водами ливневой канализации. Спасателям были установлены боновые заграждения и организована обработка сорбентом. Попадание нефтепродукта в реку Белую прекращено. Обстоятельства происшествия уточняются. На прошлой неделе в Белорецком районе были зарегистрированы 2 происшествия с туристами, по которым были организованы поисково-спасательные работы. Потерявшиеся туристы найдены спасателями в течение суток. В обоих случаях туристические группы не были зарегистрированы территориальным органом МЧС России. Призываем организаторов тургрупп и самих туристов перед выходом на маршрут в обязательном порядке проходить регистрацию, чтобы обезопасить себя. В завершение докладываю, что сил и средств для реагирования на возможные чрезвычайные ситуации пожара достаточно. Доклад закончен.